Добрый день, очередной мини-обзорчик. Сегодня у нас пришли вот карабинчики. Два карабинчика одинаковых. Я думал, что они будут больше. Стоили они, по-моему, процентов 30-40. Покупались в магазине Гербест. Один черного цвета с надписью EDC. Другой стального цвета. То есть на ощупь очень гладенький такой, полированный, как бы очень качественно сделано, достаточно тяжеленькие зажимчики, очень плотненькие, возвращаются на место очень хорошо. На серебристом тоже написано EDC, если вам видно. Здесь надпись тоже EDC. Сделано очень качественно. В принципе, неплохо. Но я думал, не посмотрел сразу их размеры. Думал, они будут побольше. Хотелось бы, чтобы они были побольше. Ну и такие сойдут. В принципе, за эту цену можно брать. В магазине Гербест на всяких много карабинов. Стоит недорого. Так что, кому интересно, заходите, смотрите, покупайте. Ссылочку на магазин оставлю. Ну, такие крепкие, чувствуется металл хороший. Не алюминьки. Сталь какая-то хорошая. Так что вот так. Спасибо за просмотр. Пока-пока.